Привет, привет! Ловите от меня подборочку сериалов, и не только. В этот раз будут и сериалы, и кино, фильм. Вот. Первый сериал с названием «Неизвестные лица». Он вышел в 2010-2012 году в жанре триллер. Второй фильм, не сериал, фильм с названием «Отпуск на двоих». Это новиночка в жанре мелодрама 2026 года. Третий, это будет уже сериал с названием «Пара по соседству». Он вышел в 2025 году в жанре триллер. Четвертый, также сериал с названием «Маленькие катастрофы», который вышел в 2025 году в жанре драма, триллер. И завершает также сериал с названием «Побег из Боливии», который также вышел в 2025 году в жанре драма, триллер, криминал. Поэтому приятного просмотра. Буду благодарна за подписку и лайки. До следующей встречи. Пока-пока.